Да что ты такое? Да что ты такое? Надо знать кресло. Здорово! Чуть крышка не отлетела. Поправда? Как Ой, смотри, удар! Витя, блядь! Папа, ты поиграл. Ты меня разбил. Ага, вот что это? Это он ее разбил. Это что ты так сделал? И ты тоже. Мы с этим сидим, что хорошо ладно. Он отмывается.
Три.
Еще и штраф. Правильно делать. Потом не допрыгнет. Нет, если бы он так Симпа! Зачем? Я тебя не трогал. Ты заколебал. Вот себя. Вот тут бьет. Раз, себя бьет. А что ты меня бьешь? Ты же себя бьешь. Вот что ты себя бьешь? Что ты меня-то бьешь? Да тихо. Говоришь, мне надо показываю тебя. Я проиграла. Сколько осталось? Нет, давай.
я. Нет, это не больно, это просто... Он у меня волосы
играть. Дебилы, просто играть.